Ты что сказала, где? А невеста Саня Сюрч Дахматвес. Так ли? А? Бабу эту девочку любит очень даже. Лина. Это моя заловка. Это самая хорошая заловка. Кто? Кто есть? Пойдем, невеста, фотографируемся с невестой. А я буду стоять? Софишка, Софишка, а? Букетик тоже, ой, платочек подержим. А? Становись, мама, ну сколько они супер туда. А? Обезьяна. Хаздуй нос коляк. Sırttak loşu. Sırttak loşu. Ha. Кис, смотри, какие у него туфли, бах. Ой, какие туфли красивые, да, у нее? Чемодан, у нее там сколько одежды красивой. Вот столько чемоданов, это еще не все. Здесь все вещи, вещи.
Короче, пока. Медуза. Живые, неживые, не понимаю. Живые. Неживые вроде. Живые. Пионы живые, да. Живой, да. Пионыч. Живой, да. Рано, Ага. Давай, с невестой тебя еще поснимаю. Ты хотела невесту? М? Так, хожу носку. А мы ее куда? Когда ее Кертер Ария, Кусхадов, что она мы ее к себе домой забираем, да? Я говорю, да, она будет у нас жить. Пупсик, خرجتوا هواخ عليهم والله لا واخا وقر خلقنا خيدي Wacha? يلا إرادي تاني ужас هين сколько пойдет ли говорить Элс und Заун раз два ведь маршрут раз два невестка Алис ну когда дети восхищались смотрели на меня казалось какая я фея какая-то Софиска, здесь дела. Ой. مام يلحق يلش ميلق الحستر أو حمامك Es gut alt и hadо то اللي بيش نقبو تشيرقشلش مدين صحيزة شو رحمان وين сразу تيجرش تحчуюсь аэродром юхарвей элас можно и туда ши сих хала йоч разгоняться деш ближе гей надо сам драма дядялить حنباري وي تين تاع عقيد رئيس باي Hayır. А, микрофон, да? А, микрофончик я тебе чему ером все. Анжел есть хороший. И замыли мне пройти в машину. А что? Вот. Ела бабин, ела. خلاص اشتغلت خلاص
Все, твердо. Да, нас невеста фотографировалась. Да. А, куда? На уличку? А вес? Мужу, наверное, надоели. Она немножко отдыхать же хочет, невеста. Кто? Невеста. Нет, я хочу. Нет, собой. О, покрутись еще раз. Покрутись так. أنا ده М. عجبت لا. من الغزي من الغزي شوف وحكيت أنا شوف سامي كرسي ويدي Куда мы идем? Я пойдем посмотрим. Они Да, батюшку за. я покажу. Они тоже. Девочки, с ней играйте, хорошо? Играйте вместе, играйте, хорошо? Вы меня больше и бежать. Да. У То меня- я вам подарочки дам. Если и будете обижать, я вам дам. Понятно? Не обижайте. Лау, знаешь, что Саня, дигдай? То я вам туфли подарю такие же черные. Ты всем все даришь. Играйся. А? Вот молодцы. Право делать туфли. А? Она не право делать. А дита хума дацерем. Лауза, играй. Ничего. блогеры. Видите? Блогеры. Kuyruk kuşağı, tamam mı? Azıcık. Üşür, zıt ve zıt. Обои какие красивые, да?
Софишка. Мелиш, мелиш, Маша, стой, это надо. Гажа виноград. Ты богатый. Гажа мел аккуратно. Хаз ищет виноград или арсун керта галга. Дел дала между не этот не навес, а виноград. Мы хаз аккуратно аж будешь. Мама, куда едем? Вот так я виноград хочу сделать Куда тоже. мы едем? Сейчас до бабушки брата поедем в гости. Какой? Где бабушка? Какая бабушка? Вот это. Моя бабушка. Ты дралась? Тебе они что-то дали. Какая? Мать там большой был. Где я была? Ассаламу алейкум, Гедика Хилмасери, хоми зритель. Всех вас приветствую у себя на канале Киса Чечня. Ну, вообще-то это у меня 3-й выпуск со дня свадьбы, но я знаю хорошо, что многие ждут сам процесс танцев, сами вот эти вот, ну, лоузер, по-чеченски говорят лоузер. Я знаю, что многие ждут именно, что 3-й части будет танцы и все такое. Поэтому много вопросов и так поступило, много с этим видео пришло ко мне много новых подписчиков, очень много. И, конечно же, я посчитала нужным ответить на вопросы, почему, что и как, потому что, естественно, я тоже когда-то, когда сюда приехала, для меня тоже было все странно, но я просто была молодая, когда это все впитала, мне кажется, я уже в этом родилась и жила, я уже по-другому жить не смогу. А вот те, которые, например, чужие люди, особенно не мои подписчики, которые новые, конечно же, им это все будет странно. Поэтому я сегодня хочу все вам это объяснить, что и как. Во-первых, начнем с танцев. Друзья, танцев не было на этой свадьбе по той причине, что парень, который женился, у него недавно умерла мама. Мама построили этот дом, они трудились, старались, построили дом. И у нее было желание большое, она все время говорила, мне бы дом построить и сыновей женить, и уже типа, ну, и умирать можно.
Ну, Аллах так распорядился, что ну, заболела она, и ее с нами уже нет. И как бы, знаете, в этом новом доме, они недавно зашли в этот новый дом, живут, и вот долгожданный день пришел, сын женится. По нашим обычаям, по нашему менталитету, это было бы некрасиво, очень. По отношению к умершей, к ее родственникам было много. Вы, может, заметили, во втором видео там невесту обнимают много женщин, и невеста заплакала, и остальные люди, это все были сестры и родня вот этой женщины, которая умерла, то есть мать жениха. Еще раз повторяю, далге что и далде алюэль визендел. Просто инзередик адамдер, просто хихилца меггаредик адамдер из. Мекш адамдер из визендел. Просто я говорю, у меня аж мурашки по коже. Лелхуш, ша больницы, Бог бешер изут хазнеях сан на чистоплотный зудаер, хазнеях сан гилк доллар зудаер, он шон хазнеях сан просто с бахкой до такой степени. Да, когда такие люди от нас уходят, она такая была приветливая, гостеприимная, удивительный человек, удивительный. Она все, даже вот моя свекровь, мы вчера сидели, вспоминали, разговаривали, она все время, даже на одежду себе деньги жалела. Даже Надя, хотя зарабатывает и муж стоматолог, и сама она зарабатывала, но вот она как бы это, всегда на себя, да потом, да вот дом достроим, да вот то сделаем, да потом, да потом. Вот у нас в Чечне, у нас все стараются больше первое в дом вложить, да, когда у тебя, а то как это будет, да, ты шикарно одет, а у тебя в дом какие-то развалины. Вот у чеченцев это в крови, да. Сначала выстроить дом, два, у каждого по 2 дома, можно сказать, почти у каждого, в каждом дворе по 2 дома. Вот у чеченцев это как бы, ну вот, и я вот, я могу себе позволить поехать в Турцию, отдыхать там, куда я захочу, я могу себе позволить, но я не могу позволить этого сделать сейчас, потому что у меня стройка, ну детей выучим хорошо, да, но я считаю так, нужно построить дом, и потом Турцию, за Турцию. Отдыхать нужно. Отдыхать, конечно, нужно. Но отдыхать нужно тогда, когда ты устроишься уже, когда ты выучишь детей, когда ты вот что-то сможешь, это самое. Ну, насчет детей, что хочу сказать. Да, мы будем поступать, Анжела у нас будет поступать на высшее, и уже устраиваем на работу. Здесь у нас введено. Висхан у нас, я вам давно не говорила, не то, что давно не говорила, вообще не говорила, но то мы хотели, чтобы он в юг пошел, чтобы военным после армии там остался, то что, а у нас другие запросы. Вот желание у человека, и причем, когда еще отец мой был живой, я помню, это несколько лет назад, Висхан подходил к нему с этой темой. Ну, как-то это все ушло тогда, ну, не там вот вергался, а 2000, там, думаю, маленький, молодой, он что там. Висхан очень хочет работать на поезде, машинистом. А в будущем видит себя начальником поезда. Вот это все, что связано с поездом. Даже вот мы сейчас засобирались в Ростов к родственникам на Украину. Ну, на Украину сказали, 100% меня не пропустят. А я почему хотела поехать? Я хотела на Украину к маминому брату, на могилы к дедушке и бабушке, которые нас, можно сказать, воспитали. И к отцу на могилу я хотела очень, очень сильно, мне, ну, соскучилась. Мне кажется, если я схожу, я, знаете, я хочу пойти, и даже хочу пойти, остаться даже какой-то момент, хотя бы на полчаса, даже без мамы. Я вот хочу сесть и вот рассказать, поделиться, вот все, что у меня на душе, вот просто, мне кажется, если я там посижу, мне как будто, ну, и он меня видит, я знаю, он меня слышит, но мне хочется прийти, сесть, вот, наплакаться, поговорить, мне кажется, у меня на душе будет легче. Ну вот понимаете, опять-таки, вот, как что-нибудь задумаешь, вот, нельзя говорить заранее, оказывается, вот, не раз убеждаюсь в этом. А теперь вот стройка. Стройка, такие деньги уходят, это вообще и на крышу миллион, мне нужен миллион. Я ни в коем случае, клянусь Аллахом, ни у кого ничего не прошу, даже не думайте.
Просто я говорю, ну вот если мне сейчас туда поехать, смотрите, на Украину я не попадаю. А поеду я, потрачу очень много денег, я это знаю. А мне вообще их надо сейчас, ой-ой-ой, сколько. И вот я в таком, ну маму пропустят, так как мама там прописана, маму пропустят. А меня нет, 100%. У меня Висхана нет. Вот я теперь и думаю, стоит ли мне ехать сейчас. Может, уже накроем крышу, а потом я могу поехать на 3-4 дня в любой момент в Ростовскую область. И вот я задумалась, и супруг говорит, ой, столько делов, столько денег надо, может, чуть попозже поедете. И вот я и думаю, может быть, и позже поехать, действительно. Уже закончить, пускай они доложат стены, накроют крышу, и тогда уже что-то можно будет. Ну, правильно? А то оставить рабочих, кормить, ну, хоть полузаготовки сделаны. Сейчас бабушка тоже сидит, можно сказать, так, чуть-чуть ходит и все. Но никак мне сейчас поехать не получается. Хоть Анжела будет дома, все равно Анжела есть Анжела. Молодежь, они такие. Ладно. Вот объяснила я вам. Дальше. Поэтому, девочки, танцев с этим не было связано. Это раз. А во-вторых, родственники тоже. У нас, когда родственники умирают, год нельзя жениться. Но как мама умерла, уже больше года прошло, конечно. Даже 2, и то и 3 года прошло. Но в селе тоже по соседству похороны, люди умирали. Ну, у нас некрасиво считается, вот если кто-то умер из родственников, устраивать танцы, то есть где-то неподалеку во дворе скорбят, похороны прошли недавно, а тут устроили танцы, и все. Цагасон. А тут такое все. Ну, в общем, с этим тоже разобрались. Далее. По поводу невесты спрашивали, по поводу родственников. Да, родственники невесты. Невесту забирают, они с ней прощаются. У нас с невестой родственники на свадьбу не едут, потому что ее везут в дом к мужу, либо в ресторан. У нас это очень некрасиво считается. Ну, не едут родня. Едут 5-6 девушки, женщины, там невестка, двоюродная сестра. Ну, вот, чтобы ее одну не отправлять, они вот едут там, сопровождают ее, тоже их там принимают, их кормят, они танцуют, им дарят подарки, если это, ну, если танцы есть. А так родители, брат. У нас даже в день свадьбы отца и брата, отца, братья, их вообще во дворе не видно, они даже не показываются на глаза. Ну, дочку забирают замуж. Ну, такие традиции. Это человек со стороны, а вы просто этого не поймете, и я даже вас в этом не виню. Это трудно понять людям, которые живут вообще в другом менталитете. Это сложно понять и принять. Но, как бы сказать, чеченцы, они свои обычаи никому не навязывают. Это закон гор. Он давно идет от предков, 7-й, 8-й, 10-й отец. То есть они очень чтят традиции и поэтому соблюдают. Вот. У невесты что спрашивали, что тогда у невесты? Ну, все, невесту провожают, да, а везде ж у невесты тоже накрывают столы. Просто я уже успела последнюю очередь, я там сняла буквально момент, когда ее выводили. А так у невесты тоже везде накрывают столы, и гости, которые приезжают за ней, ну, мужа, вся родня, всех приглашают за стол, все там кушают, сидят, ну, как-то особо не усаживаются, так перекусили, чисто забирают невесту, и считается, ну, то уж дать, короче говоря, одним словом. Шайтига, на месте покушают уже, ничего. А остаются там невестины. Тети, братья, сестры, дяди. Они потом уже кушают в течение дня. Ну, вот так вот это все проходит. Но суть дела в том, что они не едут с невестой, даже брат, например, если даже Софишка, когда замуж будет выходить, у нас Висхан по двору ходить не будет, провожать ее не будет, и отец тоже не будет. Вот они будут присутствовать, будут вкладывать деньги. Все это наши мужчины делают, все собирают деньги, чтобы девушка ни в чем не нуждалась, когда выйдет замуж. Если надо, то родня собирается, помогает. Но именно в день свадьбы, когда уже ее забирают, когда она в свадебном платье, их тогда не видно, они не показываются на глаза. У нас это очень некрасиво считается. Вот такие вот дела. У невесты что в чемоданах у невесты? У невесты в чемоданах полностью ее приданная одежда, полностью все. Шуба, куртки, там какие безрукавки, платья домашние, халаты домашние, костюмы на выход,
кожаные куртки, несколько пар разной обуви, осенняя, весенняя, зимние тапочки, в которые в доме ходить нужно, полностью парфюмерия, шампуни дорогие, духи очень дорогие, не какие-то дешевки, а прям дорогие. Потом разная бижутерия, серебро, золото, бриллианты, туфли, там, ну все это. И подарки. Вот у нас вот свадьба заканчивается, и в тот день открывают чемоданы, да, вот, невеста показывает свое приданное, и там заловка бывает, первая открывает их, смотрит, ну, на ее приданное, вот в спальню заходят, смотрят, то она заловке дарит колечко золотое в своем таком коробочке, ну, типа, что она первая открыла чемоданы, как бы ей колечко, да. Невесте тоже, когда невесту забирает, девер одевает на палец кольцо невесте, тоже дарят ей кольцо, за нее дарят, отдают колым там же, вот, за невесту. Дальше невеста, когда едет туда, она свекрови дарит большой букет цветов сейчас и тоже кольцо одевает на руку для свекрови. Но там она одела еще и бабушка, маленькая бабушка, может, заметили, это мать свекра. Ну, вот у нас есть от уважения, дарят тоже бабушкам тоже колечки. Вот, она это вручила букет, подарила. Дальше, когда невеста заходит в дом, ей дают на руки ребенка. Ну, как бы такая традиция, типа, чтобы у нее дети были, чтобы продолжение рода было. Дают там, ну, на минутку, на две дают ребенка, чтобы она подержала. А у нее самой такая бывает белая сумочка. Там в сумочке либо $100, либо 100 евро, кто сколько. Это она дает этому ребенку. Дают ребенка годик, там полгодика, да, вот такого ребенка дают на руки. Вот дала ребенка мужа сестра родная. Есть, может, если бы у мужа брата был ребенок, его бы дали. Ну, вот близкие родственники супругу и ее, они дают ребенка на руки поддержать, и она дарит денежки. Ну, в общем, такой обычай у нас. Невеста, что все целый день стоит там, вот это приветствует? Нет, я же вам сняла совсем маленький кусочек, а свадьба была почти 2 дня. Нет, невесту потом заводят в комнату, отдельно есть комната, где ее стол накрыт, где она кушает, там заловки, подружки. Все заходят посмотреть, сфотографироваться с ней, она садится отдыхать, отдыхает. Это все можно, все это делать. Нет, конечно же, не стоит целый день. Потом у нас обычаи чуть позже, уже ближе к вечеру, берут поднос, на поднос ставят кружку с водой, вот, и она всем мужа, родственникам, там, деверы, свекра, братья, она дает пить воду. Первый раз, чтобы она заговорила с ними, она должна дать воды. И вот она протягивает воду, и ей тот мужчина говорит, что мне с ней делать? Она говорит, пей. Вот все, она заговорила. Она сказала это слово «пей», и она теперь заговорила. Он произносит слова поздравлений и ложит на поднос деньги. Там тоже 5000, кто 6, кто 10, в зависимости от состоятельности человека, да, скажем так, как живет. Это развязка языка называется, обычай такой, да, невеста по всем проходит, там прям поднос денежек собирается капитальный. Ну, своего рода как тоже дары, чтобы вам было понятнее. Много чего интересного, мне это все нравится, как-нибудь покажу в более открытом виде. У нас еще в ближайшее время начинается аж 2 свадьбы, намечается, я вам все это покажу. Дальше, друзья, еще было такое, несколько человек написали, я знаю, они от души написали, ничего такого, почему нет Хадижи на свадьбе, женщины с претензией. И знаете, что я вам отвечу на этот вопрос? Ну, как-то родственники были свекрови моей, ее брата родного, сына, сын женился. Как бы, если бы это было, ну, сродни моего супруга от нашей фамилии, как бы я смогла бы от себя пригласить, сказать, поехали. У нас, да, у нас у чеченцев по закону не приглашают на свадьбы, на похороны, не приглашают. Кто уважает эту семью, тот может приехать, поздравить, и там, кроме радости, никто ничего не испытает. Если бы Хадижа со своего дома поехала, приехала, поздравила, она знает свекра, у которой сын женился, он у нас работает стоматолог в больнице, она его знает. И если бы она приехала, поздравила, естественно, ее бы никто не выгнал, косо на нее не смотрел, но от себя приглашать, ну, понимаете, у меня же тоже, как хоть я, моя родная сестра, я же тоже замужем за этой семьей, да, я же тоже не могу принимать решения
Мне сказали, поехали. Я же тоже не могу говорить, каждый раз свою родню куда-то тянуть, правильно? Это же тоже как-то... Ну, вы поняли меня. То есть против того, чтобы она поехала, я, конечно, ничего не имела. Если бы она приехала со своего дома, поздравила. Но вот просто у меня есть и свекровь, и муж. У меня же тоже своя семья. Понимаете, сестра есть сестра. Но я же не могу ее брать везде, в те места, куда я еду со своей семьей. Правильно? Как-то, ну вот так вот как-то. Я и так, когда у нас у Луевых свадьба была в ресторане, я ее с собой брала, пригласила. Это моего мужа родня. Как-то по этой стороне у нас ближе. А то свекрови, родственники. И, ну, как-то я посчитала это некрасивым от себя приглашать, да. То есть меня саму как бы свекровь берет с собой, и заодно я от себя кого-то приглашаю. Ну, как-то чуть-чуть мне показалось это... Но если бы она приехала от себя, поздравила, то кроме радости никто ничего не испытал бы. Но сайгар иди цахает, ну то уж сахайтерсон, окун халха, марнан халха, стоишь моссумети юшца, то уж сахайтерсон, хотя лям лярсон, валлай ляр, чтобы их лейт, ну ца. То сунха царсю, кума ирида дала все равно ца, от ирсо, короче говоря. И что да, такие дела, потому что у нас все равно, как бы, считается, ну, стесняется, зять стесняется, тещу, зять стесняется, сестру. И вот, ну, на любом событии, что вот зять едет со своей женой, с сестрой ее, со всеми, как-то у нас это не очень, у нас такого не очень принято. Тем более обычаи в этой семье вообще еще спокон веков те соблюдаются, поэтому сон и то уж цахитер, ну, это стоящая отцания, цанкер, то уж везде. Хаз хердаться рис, то уж таться, одним словом. Кто поймет, тот поймет меня. Кто знает эти законы изнутри, тот меня понял. Может, ты стоишь, да, вот, лелца, нется, то уж мадаться все равно. Я латыр, но шегар от себя, шегар, и всегда ечи, цаллекца галдал мухердаться, хасхетен. Ну, от себя, суаты. Вот такое дело. Еще впереди много свадеб, еще везде поедем. Вот. Сейчас скоро, Хадижа тоже скоро едет на свадьбу, по-моему, 21 августа, у нее там подружка. В кафе они вместе работали, и они едут на свадьбу со своим мужем туда, в Ростовскую область. А я, давно я не была на русских свадьбах, очень давно, да вообще не помню, когда была. Просто мне хотелось бы поехать поснимать. И я как-то маме сказала, говорю, может, мне бы поехать. Она говорит, ой, ну не знаю, как это. Но я бы могла написать это ее подруге, я ее тоже хорошо знаю, что я бы, конечно, не поехала с пустыми руками. Я бы, конечно, подарила подарок бы, и неплохой подарок. Но и она бы мне сказала, конечно, приезжай, потому что она меня знает хорошо, из-за уважения к Хадиже бы она это сказала. Но мне просто стало неудобно. У них своя семья, ну чего они должны меня таскать за собой? Мне стало стыдно, клянусь Аллахом, просить, чтобы меня взяли с собой. Хоть и родная сестра, у нее свой муж, своя семья, но чего она должна меня таскать с собой, правильно? Ну вот так вот. Поэтому просто все должны понять правильно, как есть, без никаких обид. Вот так вот. Ну, на этом, наверное, я буду заканчивать. Да, еще по поводу платьев. Там, по-моему, у Хадижи было на ролике, когда Хадижу поздравляли. Вот так рукав было платье Анжели. Там кто-то сделал замечание, но это на бешеном канале. То я хочу вас обрадовать и сказать, у нас девушкам таких можно ходить. Вот у меня четверть рукава, да, но я замужняя женщина. А девушка, которая не замужняя, она спокойно может одеть вот так рукав ходить. Свободно может ходить. То поэтому писать, в каком Анжела была виде, вы сначала свой рот прополосните, прежде чем его открыть. Анжела никогда не выйдет в том виде, в котором не положено. Вы выйдете в никаком. На вас ничего не будет. В чем мать родила, но моя дочь никогда не выйдет в неподобающем виде. Никогда в жизни. Запомните. Я просто этого не допущу. Просто.
Девушка незамужняя, пожалуйста. Вот рукав. Мы же эти платья покупаем в Чечне. Нам же для кого-то их шьют. И на свадьбе на той девушке были в таких платьях. Это тут уже, как говорится, по желанию. Кто с длинным, кто с коротким. Лишь бы не вот такой рукав был. А до отсюда рукав, конечно же, можно. Поэтому успокойте свои души грешные, красавицы мои. Успокойтесь уже. Давайте жить дружно. Все равно вы ж никто. И звать вас никак. Мою жизнь вы никак не измените никогда. Хоть лопните там от злости. Просто... Ой, что заняться нечем больше. У меня вообще это, как сказать, не воспринимаем всерьез. А, еще такой момент был. Пишет кто-то, такие хорошие комментарии с последнего видео. Даже ничего не удаляла. Идут комментарии, все. Думаю, неужели никто ничего не блеснет? НЛО не прилетит к нам. Тут на тебе, бац. А почему? Почему это к вам гости не подходят? На свадьбе обычно обнимаются, разговаривают, смеются. А почему это к вам никто не подходит? Почему на вас никто внимания не обращает? Это же ваша родня. Почему к вам никто не подходит? Что ответить? Как это, знаете, траур, когда минута молчания, все встают и молчат. Ну как? Ну если из почти 2 дня были на свадьбе почти, да? И из этого занесен кусочек маленький, то когда я снимаю, провожу съемку, ну что, люди будут на меня кидаться? Да, естественно, разговаривали, естественно, встретились там больше половины, которые смотрят нас со всего мира, даже за границей приехали чеченцы на свадьбу, которые оттуда нас смотрят. Там увидите сейчас в ролике, бабушка одна Софишку обнимает, и свекровь рядом, эта женщина за границей живет. Они все меня смотрят, все буквально, можно сказать, там, на той свадьбе, кто были. Ну, естественно, когда я снимаю, когда я иду, в руках у меня аппарат, я иду, снимаю, никто не будет же на меня вешаться. Ну, мы, конечно же, сидели за столом, смеялись, разговаривали, фотографировались. Был профессиональный фотограф, фотографировались. Море эмоций, море впечатлений. Но я не обязана показывать полностью свою жизнь. Я вам показала лишь кусок, как проходила свадьба. То, что вам надо было увидеть, я показала. То, что вам не надо было увидеть, этого я не буду показывать. Научитесь, ну как-то, ну интеллект должен быть какой-то, ну хоть малейший какой-то, не знаю, какие-то мозги элементарные. Но женщина снимает, все знают как блогеры. И что во время съемки на меня все падают, вешаются. Но там-то люди воспитанные были, в отличие от некоторых. Ну как-то, народ, ну чуть-чуть, вот так вот. Мозги включайте, пожалуйста, но без обид, правда. Но. И все, я тут думаю, я просто иногда, мне даже нету злости, я просто в шоке. Но человек, когда писал, он же о чем-то думал. Ну вот. Так, ладно, не будем о грустном. Свадьба прошла, это хорошо. Дал борца, был Визиндейл. Дал дикник, дуэл, Визиндейл. Все будет хорошо. Ко мне приехала в гости мама, мы с ней уже начали соленья делать. Завтра у меня будет обзор платья разные, новинки, что привезла, пожалуйста. Мама будет у меня в роли модели. Мама покажет на себе, как смотрятся эти платья, поэтому не пропустите завтрашний выпуск. Все обязательно покажу вам. На этом... Не знаю, как это, вот этот кусок будет перед видео или после видео. Скорее всего, после видео, да? Или до. Ну, будет видно, как карта ляжет. Ну, в общем, суть дела в том, что на свадьбе не было танцев по вот этой уважительной причине. Поэтому вводите в положение. У парня недавно умерла мать, которая строила этот дом большим трудом. И не удалось ей нормально в нем и пожить. Ну, как бы устраивать там танцы на весь мир, это было бы очень некрасиво. Я очень уважаю эту семью, что они так поступили.
Привезли невесту, посидели, фотографировались, кушали. Родня с роднёй встретились. Сейчас же тоже, знаете, сейчас в последнее время все бегом, бегом, бегом встречаемся только на свадьбах и на похоронах. Вот реально, каждый чем-то занят. И вот за счастье, вот сколько родни вчера увидели. Ой, киса, сколько тебя не видели. Ой, киса, ты вообще не изменилась. Ой, ты такая же красивая, такая же молодая. Свекрови, родственники, вообще все до единого благородные люди. Хорошо, все до единого очень благородные люди у свекрови. Прям вся семья, весь род очень благородные, воспитанные, хорошие люди. Все меня очень любят, уважают. С ними всеми посидела, все сказали, что меня смотрят. Киса, молодец, продолжаем, мы тебя смотрим, мы гордимся, что у нас такая невестка, мы тебя любим. Ну, в общем, с таким позитивом приехали домой. Все хорошо, иншаллах. Ну все, адикюл всем, сери нохчи шундал, это был визинделом. Ор моссо нохчи чунгадал, это был визиндел. Дал дикник дуэл вейн визиндел. Всем вам, всем подписчикам моим, вы меня самые лучшие, вы моя семья. Дай Аллах вам всем здоровья, всего самого наилучшего. Если иногда где-то что-то сказала, не обижайтесь. Я на вас на всех не ругаюсь. Это относится только к тем, кто пишет гадости. Адекватным людям я никогда плохого слова не скажу. Даже не обижайтесь. Вы у меня любой нации адекватные, хорошие люди, без разницы. Но вот это, которые пишут, у них никакой нации нет. Ни нации, ни веры. Это не люди просто. Такие гадости, которые пишут. Ну, это все ладно. Все, не будем о грустном. Пусть пишут. Главное, мы процветаем, мы живем, у нас все хорошо. Все, на этом до свидания. Всем всего самого-самого наилучшего. А главное, будьте здоровы. Все, до свидания.